SPF 50. Он, знаете, его можно использовать вместо тонального крема. Многие говорят, зачем сейчас SPF, да, лета же нету. Когда лето будет, тогда буду использовать. Нет, он защищает от воздействия сотовых телефонов, от воздействия компьютеров, телевизоров, микроволновок и так далее. И здесь он тоже обладает против морщин, и он, знаете, он отбеливает, что ли, кожу. Когда вы его накладываете, он там плотненько ложится. Все вот эти шероховатости он